Всем привет, вы на канале Лазики ТВ, и Лазики ТВ причалили в Кальяри. Привет, доброе утро. Мы находимся в круизе на посту Диадеме. И у нас тут неплохо проходит утро. Доброе утро, мама, доброе утро. Мы еще тут все еще даже не виделись, вы только вот сейчас, в принципе, и увиделись, как всегда, за нашими вкусными пончиками. Слушайте, еле-еле их нашел. Обошел, 2 круга там намотал по палубам, пропали пончики. У нас опять есть наш бортовой журнал. Что там пишет Тут пресса? расписано на сегодня день, на после Диадемы, что будет происходить. Ну, как всегда, у нас каждый день какие-то развлечения, какие-то конкурсы, какие-то там театральные представления. Мама, что мы делаем в Кальяре? В Кальяре мы должны сейчас выйти, в принципе, добраться с порта в город. А он в городе стоит, тут же город, правильно? Ну, мы здесь первый раз, мы тут еще ничего не знаем, так что будем вместе с вами сейчас Мы тут едем разбираться, что тут почем. Мы держим путь на пляж, правильно? Супер-мега-пляж. Так что Тут просто такой пляж, просто. Что, серьезно? Да. О, да ты, мама, заинтриговала. Только туда надо добраться чем-то. И слушайте, еще один момент. У нас корабль сегодня стоит очень мало. Так он на Пальме де Майорке мы стояли до часу ночи, а тут нам надо в 16:30 быть уже на борту, в 5 он отчаливает. Ну, тут нечего рассиживаться, значит, нам надо оперативно дотаптываем эти наши пончики и идемте покидать корабль. Еще, мама, я прочитал, ты знаешь, что сегодня на лайнере? Ну-ну. В прессе тут нашей тут написано. Сегодня на корабле итальянская ночь. О, класс. И что Куча, там? короче, развлечений, шоу, программы и так дальше. Короче, сегодня лайнер будет трястись до утра. Да? Но итальянская ночь. Ну, все ясно. Девочки, было с вами очень приятно позавтракать. Я смотрю, что ты не преодолела один пончик, да? Я 2 преодолела, а этот не преодолела. Все, не хватило тебе духа на него, да? Мама, ты позавтракала? Да, слушай, прям, вот ты знаешь, лень вставать, вот прям бы еще бы легла бы и поспала. Это что? Я тоже хорошо позавтракал, Я так вам что скажу так, что на корабле вообще вот ночью спится, просто вообще. без задних ног. Вот Оно тебя подкачивает, как в люльке ты, понимаешь? И спишь, и не можешь встать. с утра сегодня встать утром- проблема. Я сегодня в 5 утра проснулась от того, что начались такие какие-то звуки непонятные. Я сначала думала, что бужелиска со 2-й полки падает, знаешь, там думаю, опять шкребется чего-то, приснилось. Оказалось, видно, это наш корабль. разворачивался, он весь вибрировал. Разворачивался, или что? Или Он весь или вибрировал, все швартовался. наши кровати тряслись. Просто такой скрежет шел. Ну, такое впечатление, что мы где-то вот проходим мимо какого-то Зоны айсберга турбулентности. и шкребем по нему, понимаешь, как Титаник, понимаешь? А тут, видно, какой-то сложный заход был, какие-то боковые, знаешь, и он сюда, видно, затаскивали его сюда. Так сразу, знаешь, так типа ходишь на расслабухе, типа вообще даже не помнишь, что ты на лайнере. А тут, блин, когда эти скрежеты, вот эти все повороты, 5 утра, блин, я быстро давай одеваться, вот все, думаю, если вдруг сейчас тревога, пи, думаю, надо выбегать, не будешь же ты выбегать в ночной рубашке, правильно? Он, наша Лизия, как-то все равно спит без задних ног. Не Лиза такая всегда на готове. Она всегда, у нее шорты одел и пошел. Ладно, Главное, шмотки Зары не забыть. пошли, давайте, идемте выгружаться с лайнера. Он покушал, позавтракал, выходить на палубу, посмотреть, где мы находимся, аж солнце выедает глаза. Вот, да, солнце такое палящее, Просто что вообще без очков вообще невозможно. Просто оно аж слезятся глаза от этого яркого солнца. Очень яркое солнце. Сегодня, между прочим, очень много туристов покидает лайнер, вы знаете? Нет, не сегодня, завтра в А тут на каждой станции. Мы вчера были в море, сегодня тут будут, кто выходит и заходит. Так что сегодня Да. движуха обеспечена. Так, у нас тут легкий беспорядок, Да, это никого не интересует. да? А что ты туда легла? Я не понял, мы выходим на берег, она себе легла? Я собираю нам... Давайте, вставайте, мадам. Хватит лежать, пошли. Нас ждут великие дела. Мама уже очки собрала, пляжные полотенца взяли. Пошли. Я понимаю, что тебе тут очень хорошо и комфортно. Я бы тоже там полежал бы, ты знаешь. На нас много дел. Ну, короче, давай, бери полотенце, пошли, давай. Неужели вы вышли? Налево, танцпола. Выходим.
Заходи, заходи, заходи. Есть очки, не забыла? Отлично. Табличку поставили, да? Это мы пешком или мы на что-то садимся, что-то нас подвезет? Везет в город нас. Я не знаю, Ты думаешь на халяву или за деньги? может, Я уже забыл, что такое халява. ты не забыл, что такое халява, ты устал за все платить. Да, Причем за в евро. все надо платить. Причем в евро. Шаттлбас. Free shuttle bus, халява. Мама, халява, представляешь? Free shuttle bus. Куда он вообще? Лиза, ровно 200 метров вывезет тебя от корабля. Да, до пляжа. Это вам Калияри. не на машине растекать. Да, это тебе не на такси, Лизочка, на пальме. Местный общественный транспорт. Паблик бас называется. Реальный паблик бас. BF. Мы тут как селедки в бочке натолкались и ели билетики Слушай, купили. слайнера очень еще много. Извини. Мама, это далековато ваш пляж, который вы нам... Не говори, я уже сама думаю, лучше бы такси взять. О, не говори, слушай. Мы едем уже где-то полчаса. Ладно, поедем на такси. Еще тут такси найти надо, тут только все... Дойдем. Ну, этот паблик бас в одно место, слушай. Пляж через супермаркет. Молодцы. Кола надо какой-то хоть взять холодненькое. Что-то мы не туда пошли. А, нет, здесь нормально. А где люди? А что люди? Что, люди на пляже? разбежались. Что-то никого нету. Куда тут? Слушай, погода просто вообще... Да, ну, это Виталий. Погода нас встретила как надо. Они что, тут все напарковали машины на пляже с самого утра? Да. Они тут бросают эти машины. Нет, они тут, наверное, вот ставят машины, а вот там вот, я так понимаю, что вход на пляж. Да, там вход на пляж, там цивилизованные пляжи все. Это цивилизованное. Я еще тут цивилизованного пока особо ничего не встретил. Итальянский лохотрон. Знаешь, там был испанский лохотрон, там мы платили за такси на пляж, а тут разводят тебе просто зайти на пляж. 3 билета 17 евро. В общем, Ни не знаю, за что. Может уже приличный какой-то, я не знаю. Ну, сейчас посмотрим. Ой, слушай, это просто бабло разводят на каждом шагу. Не говори, Паша. Лучше в казино сидеть, Да, правда? не говори. Хоть толк Шансы какой-то. больше. Ну, зато Да. красиво. Пошли Ну, поплаваем. красиво, да. Это вот, я так понимаю, комнатки, в которых они оставляют вещи, потому что нету на территории ни туалета в этом платном пляже за 20 евро. Нормального два. Душа нету, моется под какой-то струйкой воды, мы посмотрели. На пляже вообще бардак происходит, шезлонгов нет, ну, вообще просто шикардос. Сравнить, конечно, с... Девочки, вас ободрали, обобрали и ободрали. Мама, что вы там ныряете? Доставай быстро переоденься. Фу, ну давайте. Попробуй воду, хоть как там она, хоть может с водой повезло, с температурой. Ну поплавать можно? Стилю полотенце. Самый настоящий итальянский пляж. Что, отличный пляж, уже начинает нравиться?
Да? А я говорю, что настоящий итальянский пляж. Посмотрите, как бабушка вон там стоит. Ага. Ласты. Ага. Видишь, собирается плавать. Бабушке лет 90. Бабушке, натуре, лет 90, маска, трубки. Бабушка пошла плавать. Слушай, итальянский такой шум, гул стоит. Да. Слушай, ни сервиса, ничего, вообще просто полный бардак. Я, конечно, видел разные Посмотри на пляжи. бабушку, сейчас пойдет на погружение. Внимание на бабушку. Внимание на бабушку. Бабушка бабушка. просто спортсменка. Еле ходит, но в ластах. Еле Молодец, ногами. бабушка, молодец. Ставим бабушке лайки. Да, бабушка молодец, действительно. Так, что там наша Лиза? Не может делает погрузиться? же. Что она ходит, топчется. Что, холодная вода, мама? Холодно. Она сказала, на Пальме де Майорке было вчера теплее. Не, позавчера. Ну, само море такое чистое, Очень чистое чистое, море, чистое. Да, вообще. так хорошо вообще. Если бы, конечно, бы какой-то бы еще сервис предоставляли, было бы Не нормально. паблик бас, к которому мы сегодня добирались. Да вообще просто добраться, Бабушка конкретно идет на погружение. Да, она где-то, может, и там яхта стоит пришвартована, ей надо до нее доплыть. А мы тут с нее ржем сидим. Сейчас Лиза бабушку увидит, Лиза, посмотрим реакцию. Сейчас она ей особо не видит. поможет ей там. Да, пляжи будут платные, почему ты вместе по побережью, чтобы мы разоримся. Да, еще таких пару пляжей с такими подходом к делу. За трансфер заплати, за автобус. Нет, трансфер был бесплатный, за автобус заплати, за пляж заплати. В магазине цены в Италии дороже, чем в Испании, да? Ну, О, кстати, бабушка пошла. как на что? Пошла бабушка. Что, бабушка все погрузилась? Погрузилась, да. Учитесь, Да, мама. Вот с нее надо брать пример. Молодец. А сейчас, Лиза, будем догонять с тобой бабушку. Подожди, что ты там... Бабушка просто бомба. Молодец. Водичка просто прелесть. Но приятное на ощупь такое. Да. Отлично, отлично. Надо иду я плавать, и нам тут особо тоже времени много нету. Вот Да. тут сидеть, вот это тут... Смотрите, наше место, мы как Размазывать, цыгане, знаешь, на ага. пляже. Да если вы Называть- еще посмотри, шезлонгов нету, посмотри, шезлонгов нету. Они со своими стульчиками. стульчиками приходят, Да, понимаешь? Продавцы тут разные ходят, всякие браслетики Они тебя тут пропонуют. оденут и обуют, если надо. Ну как, Лиза, вода? Отлично. Ну, видишь, уже... Ну ладно, я Жизнь иду, восстанавливается, я иду тоже вещи охранять, а я вы пошел идите поплавать. Давай. Мы только что там вот были в открытое море с Лизой выходили. Тут идешь, короче, полкилометра по колено. Отлично плавать, между прочим, отлично. Бабушку твою там повстречали, бабушка просто Пловец. дрейфует. Да, молодец. И там открывается, мама, вид в ту сторону, где, как ты сказала, бесплатный был пляж. Так там столько народу. Что, серьезно? Там столько народу, что там, как в том автобусе, ты бы в этой сидела бы. Паблик бас? Да там просто, там вообще, там даже там как тучи, ты понимаешь, тучи людей, тучи. Это мы, Ну, я щас это поплыву. мы, значит, нашли отличное место. Да? Да, отлично. Девчонки тут отдыхаете, я там уже зажариваюсь как котлета, вы знаете? Слышишь, я думала, что ты нашел Wi-Fi. Да. Слушай, я просто говорю, мне ваша кепочка просто спасает. Если бы не она, это А что, кипочка понтовая? да, от меня бы уже загорел бы и нос, Валик, у тебя и нос, уши. у тебя нос так смешно Я намазан. уже как этот, как рак. Если вы увидите, что тут что-то дымится, то знаете, что это я. Когда я в воду заходил, там Вода кипела аж. вода кипела, да? Ты тоже видела пузыри? Это я пошел в воду плавать. Мама, солнце, мне кажется, припекает в плечи конкретно. Да, нам все равно надо еще... Пора ноги в руки и на лайнер. На паблик бас ехать опять на лайнер. Еще да, еще нужно нам этот автобус найти и на лайнер добраться. Видео? Это что такое было? Как вы видите, мы отлично проводим время в Кальяре, но нам пора возвращаться на лайнер. В общем, не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал и ждите новых видео. Всем пока-пока! Пока!